Ребята, не поверите, заметил с дороги. Вы согласитесь же, красивые. Смотрите, какие они. Они как розочка. Гриб-барал. Грифола, франдоза. Как вы их вообще? Майтаки или счастье грибника. Вот такие баранчики, ребята. Красная книга России, повторюсь неоднократно. Про это уже говорил. Но это такой же здоровский. Смотрите, какой он обалденский. Смотрите.